Друзья, привет! Вы на канале Volvo Plus. Кролики, там всякая дичь, ставьте комментарии. В общем, знаете сами, что нужно делать лучше меня. У нас знакомый вам уже автомобиль. Тот, помните, который вот здесь вот ссылочка будет? Тот, на котором мы меняли мотор. Он вернулся, но не по той причине, что какие-то проблемы с мотором. Вернулся просто потому, что есть какой-то странный звук. Вот с этим звуком мы сейчас с вами и разберемся. Сейчас вот помощник заведет двигатель, и надеюсь, что вы... Вот, слышите, да, звук? Вот, все, глуши, все, спасибо. Вот этот звук, такой, знаете, клок, если можно так сказать. Но действительно, иногда его плохо слышно, иногда слышно более явно, более ярко. Ну, в данном случае сейчас он проявился. Что, вот по этому поводу и приехал автомобиль. Но не делайте каких-то там выводов пока преждевременных, ничего страшного в этом нет. Я сейчас немножко здесь подразберу и покажу, откуда доносится этот звук и почему он, собственно, здесь появился. Сейчас мы это все дело распутаем, исправим, и, я думаю, счастливый, довольный поедет домой, все будет отлично. Ром, стой, подожди. Хотел вот что сказать. Ребят, многие спрашивают в комментариях по поводу моторов. В итоге что, где взяли, как вышли из ситуации, как вопрос решился. На самом деле, владелец этого автомобиля совершенно спокойно нашел на каком-то белорусском сайте. Сейчас я не буду рекламировать, честно говоря, даже сам не знаю. Ну, я думаю, те, кто интересуется, они обязательно найдут. В общем, мотор привезли из Белоруссии, полностью в сборе. Ну, как я и говорил, что если мотор привозят, то в сборе. Все там было, навесное оборудование, даже ТНВД там стоял, все с турбинкой, все там было. И форсуночки. Мы просто, образно говоря, взяли, поставили, даже проводка там была. Мы просто перекинули все, там, ну что, стартер, генератор и что-то еще, и компрессор кондиционера перекинули на этот мотор. Подключили разъемчики все, запустили, мотор работает. Ну, в целом, если не брать вот этого звука, работает очень даже неплохо. Машина уже, по-моему, проехала километров, ну, врать не буду, но около 300, наверное. Это можно будет посмотреть, ну, неважно. Ну, уже какую-то дистанцию проехала, все нормально, все хорошо. Но, что хотел сказать, что мы ничего не переставляли, звук появился, но у нас есть тот мотор, который еще старый был, и все навесное оборудование у нас тоже осталось. И к этому мы сейчас еще вернемся. Ну, собственно, все. Вводная часть закончилась. Давайте разбираем вот этот вот все момент весь. Сейчас снимем вот эту крышечку, снимем корпус, и нам надо подлезть вон куда-то туда куда-то. Так вот, значит, сейчас я еще, знаете как, наверное, для наглядности хотел бы, скажем так, убедиться, что действительно звук оттуда, откуда я предполагаю. Для этого нам надо провести кое-какую маленькую манипуляцию. Ну, нам надо же верифицировать синдромчик. Вот, собственно, сейчас мы и займемся верификацией. Слово какое умное, да? Мне тоже нравится. Значит так, у нас есть тут где-то вакуумная линия. Вот она идет. И клапан, вот он, клапан управления заслонкой EGR. Сейчас мы еще раз запустим мотор. И я вот этими круглогубцами, ну, для того, чтобы не повредить вакуумные шланги, попробую пережать этот шланг. И если у нас звук пропадает, значит, я, ну, на верном, так сказать, пути нахожусь. Давай, поехали, Егор. Чуть газани. Вот, звук появился. Пережали, звук пропал. Появился, пережали, звук пропал. Еще раз, да, ребят, смотрите. Оп. Ай.
А чуть газани еще раз. Чуть газани. Все. Вот он звук. Оп. Ну вот явно, да, что дело все-таки в том... глушим. Все, глуши. Все, дело действительно, ну, вот в этом клапаночке. Теперь, я сейчас, как я и говорил, ну, предполагал, сниму сейчас вот этот корпус воздушного фильтра, доберемся до самого вот этого клапаночка, который вышел из строя, ну, и меняем его. И заодно объясню по ходу дела, для чего он нужен. Так. А, нет, ну так-то сделаю. Звук на самом деле очень, скажем так, неприятный, и из-за этого звука даже некоторые автосервисы, ну, ошибочно приговаривают совершенно другие запчасти, которые, ну, значительно дороже стоят. Там начинаются подозрения на ТНВД, ну, потому что все рядом, еще на что-то. Там, ну, на самом деле, это все не так страшно. Не так страшно, как звучит. Так. Аккуратненько выламываем отсюда корпус воздушного фильтра. Так. Вот сюда его. И смотрим. Значит, у нас есть вакуумный насос. Вот он стоит здесь. На выпускном распредвалу. Вот он. Он нужен... Вот он. Он нужен для того, чтобы обеспечить тормозную систему вакуум для вакуумного усилителя. Но тот вакуум, который он создает, идет, соответственно, на вакуумник. А тут еще есть сбоку, вот здесь снизу, такой маленький клапаночек, от которого идет по вот этой трубочке вакуум на управление заслонкой охлаждения клапана EGR. Ну, понятно объяснил, нет? То есть, смотрите, у нас есть система EGR. Отработанные газы, проходя через охладитель, попадают обратно на впуск. Ну, через дроссельную заслонку, опять-таки, через клапан EGR. В зависимости от того, насколько они горячие или не очень горячие, соответственно, автомобиль решает, нужно их охлаждать больше или наоборот, ну, или не нужно. Соответственно, там радиатор стоит, он разделен на две секции. Одна секция идет с охлаждением, антифриз пробегает, а вторая просто, ну, прямая сквозная такая, сквозной туннель такой. И, соответственно, стоит заслоночка, которая перенаправляет, как эти газы пойдут. По горячему, ну, вернее, через антифриз, через радиатор или напрямую. Эта заслонка управляется вот этой вот вакуумной клизмочкой, если можно так назвать. Вот она. Вот она. Вакуумная такая, вакуумный привод, вот как на турбинах. Вот она, видите, я пальцем ее сейчас поднимаю. Вот он. Есть вакуум, она поднимается. Нет вакуума, опускается. И управление все происходит через вот этот соленоид, который опять-таки перенаправляет вакуум. Либо подает, либо не подает. Если не подает, соответственно, она в одном положении. Если подает, то она переводит газы в другое положение. Что у нас случилось? Когда, ну, так как вакуумный насос работает немного циклично, пульсирующий, то есть он то создает вакуум, то не создает. Соответственно, это все надо дело уравнять. Ну, как сказать, нам нужно, чтобы был постоянный вакуум. Поэтому на выходе из вакуумного насоса стоит маленький клапаночек, типа ниппель. Ну, туда, знаете, да, как работает? Туда дуй, обратно нет. Соответственно, когда рвется эта мембранка, у нас получается, что то поступает вакуум, то не поступает. И получается, что вот эта вот клизмочка, ну, как сказать, привод, он начинает так вот болтаться. Просто из-за того, что то есть вакуум, то нет.
то есть, то нет. Вот эта вся пульсация от вакуумного насоса через клапан управления, через соленоид передается на вот эту вот... Что же у меня так клизма-то? На этот орган управления вакуумный. На привод. Вот. Соответственно, смотрите, сейчас мы еще раз можем как сделать. Я же теперь открыл доступ ко всему этому. Мы можем, сейчас мы совершенно спокойно можем завести двигатель без расходомера. Но у нас появится ошибка, мы ее потом удалим. Но зато вы сможете посмотреть, что, собственно, происходит там, почему это происходит рокотание, колокотание. Итак, вот если вы сейчас посмотрите отсюда, вот эта клизма наша любимая, вот привод, вот он здесь. Ну и, собственно, сейчас мы его заведем и давай посмотрим. Вот видите, быстро-быстро пульсирует. Пережал, не пульсирует. Так, друзья, ну смотрите, в общем, мы сейчас пробовали снять в режиме, реальной съемки, да, то, что вот как есть, так есть. Ничего не получается, потому что скорость вот этих колебаний очень высокая. И, по сути, даже, камера не улавливает вот эти вот биения, да, скажем так. Поэтому мы сейчас вставим кадры, снятые в режиме слоумо. И будет у нас прям наглядно будет видно, как ходит шток. Потом я его пережимаю, он останавливается, по-моему, даже в верхней части. И потом отпускаю, и он опять начинает двигаться. Вот сейчас вы это все дело увидите в замедленные кадры. Съемки! После того, как вы это все дело увидели, можно приступить к демонтажу. Честно говоря, снимается оно, вот этот клапаночек, не очень легко, поэтому немножечко мне придется там повозиться, поколдовать, но я думаю, все у нас получится. Погнали! Так, все, ребят, болтика выкрутил. Главное, туда теперь не уронить бы. О! Так, болтик у меня в руках. Вот он. И теперь мы что? Вытаскиваем сам этот клапаночек. Вот и вся любовь. Вот он у нас. Сейчас его... О! Все, ребят. Вот такой клапаночек. Суть в том, что, если видите, то там внутри мембрана должна быть, а ее уже нет. Насквозь трубочка светится. Не знаю, видно вам или нет. Вот. Тот принцип, что как ниппель, она уже не работает. То есть она уже абсолютно сквозная. Теперь... Помните, я говорил в самом начале, что этот мотор пришел со всем навесным оборудованием, и мы, в принципе, ничего не перекладывали, не переставляли на этот мотор. Соответственно, на старом двигателе у него этого звука не было, а на новом появился. Соответственно, на старом моторе у нас есть вакуумный насос, у которого этот клапаночек должен быть исправный. Сейчас мы его откроем. И посмотрим. Во всяком случае, он не жаловался на эти звуки. Соответственно, он вполне себе должен быть нормальным. Так. Вот. Да, резиночка тут есть. Вот она, красненькая такая. И она вроде как целая. Еще можно его проверить таким способом, как, не буду говорить каким. Короче говоря, можно просто дунуть туда, дуется, а обратно не дуется. Соответственно, этот клапаночек, этот клапаночек исправный, его можно поставить, и звук этот пройдет. Леша,
А тот, он проверяется также старый? То есть он дуется в две стороны? Ну, раз мы насквозь его видим, то, конечно, он будет дуться. Ты хочешь, чтобы я сюда тоже подул? Да. Ай, блин. Он все время надо мной издевается. Да, это просто дуется туда-сюда. Ну, понятное дело, если мы насквозь видим, то, конечно, он будет дуться. Но для Ромы я исполнил, так сказать. Все, ребят. Ставим на место все, собираем, проверяем. И будет нам счастье. Ну и не только нам. Так. Так, ну, аккуратненько. Меньше всего мне хотелось бы туда уронить этот болтик. Потому что он может ускакать куда угодно. Ну, вроде по резьбе пошелся. Все. Полдела сделано. Ну, вернее, даже практически все дело сделано. Осталось его только подтянуть. И будем проверять сейчас. Ай. Затягиваем с моментом 5 ньютонов на метр. Все, вот они, пальцы щелкнули, все нормально. Все хорошо. Можно запускать мотор, проверять. Или соберем сначала эту штуку? Да, я думаю, соберем сразу. Так, здесь попало, здесь попало, здесь попало у нас, все совпало. А, там же еще клипсочка должна защелкнуться. Вот она. Все. Разъемчик не забываем. Этот хомутик не забываем. И куда-то туда вот эту трубочку тоже. Все, ребята, торжественный запуск двигателя. Опа. Ну вот же ж. Никаких звуков посторонних больше нет. Послушайте. Все четко. Представляете, какая-то маленькая штучка создает такие неприятные звуки, которые пугают многих автолюбителей. Запомните ее. Так, ну, собственно, что хочу сказать. На этом, наверное, на сегодня все. Я думаю, надолго мы с вами прощаться не будем. Всех обнял на расстоянии. Арвидерчи, ставьте лайки, фигайки. Ну, в общем, все как обычно. Всем пока.